Александр, так. Да. А, звідки вы? Челюскин. Челюскин, да. Это ваша ментальная карта? Да, ну, получается, что так. Что а, вы на ней изобразили? Себя и мой маршрут, мой город, каким я его вижу и каким он для меня есть и был. Вот. Что есть, на нем есть? Есть мое детство, где мы ловили ящериц. Есть мой дом, и есть дорога, по которой я ехал, допустим, на рынок купить вкусной еды. На другой рынок купить еще вкусной еды. Здесь когда-то было вкусное мороженое, его сейчас уже нету. Вот. Ну а чем еще заняться? Ну еще на вокзал можно приехать и в Киев. Вот. А здесь киоск, где продавали очень вкусный хлеб. По нему я скучаю, потому что в Киеве найти вкусный хлеб это сложно. Вот. Ну, вот. по-моему, это очень искренняя карта. Вот. Не показываешь, я бы не показал, вот, в принципе, мою жизнь, и в чем город для меня являлся. Школа, магазин. Ну, в принципе, не можно проследить, что, в общем-то, никаких особых мест, где я там особенно гуляла, которые мне бы особенно запомнились и были бы родными, здесь нет. А чим ви займалися в своєму рідному місці до того, як ви переїхали в Київ? Я рисував, я художник. Ви художник і Ясно. Ну я Я учився взагалі в Луганську. А потом, когда окончил учебу, я, можно сказать, приехал в Киев, потом вернулся, а потом снова приехал в Киев. Через все эти подеи, что сейчас бывает вам довелось переехать? Ну, а они скорее совсем слегка подтолкнули. Может быть, я бы приехал сюда на месяц позже. Потому что, в принципе, я но мне здесь, поинтереснее, пожалуй, э, чем там. Хотя там, конечно, тоже есть чем заняться, там, куда-то пойти. Но если ты, допустим, хочешь ходить на выставки, если тебе это интересно, вот. Э, то, ну, вообще, мои друзья, как бы, здесь уже. У угу. вот, меня, как бы, ни ничего не связывало. Вас вот. Киев добрый принял? Ну, как обычно. Вот, э, я ни разу не сталкивался с каким-то... Э, плохим отношениям, о котором говорят. Там, я был на Майдане, кстати, говорят. Вот это интересно. Вот я общался там с правым сектором, и всеми, всеми ребятами. И, ну все, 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 хорошо, все хорошо. Марито, чтобы ваше ваши можно было повернуться, и чтобы ваши пекарни и все инше было так, как оно... функціонували так, как раньше. Я не скажу, что я буду мечтаю. Ну да, конечно, было бы здорово, но я при этом понимаю, что привело к этому всему, потому что это не вчера началось, это все не киселев начал. Вот. В принципе, почему так происходит, и почему эти страхи, почему эти фантомы вдруг возродились, и почему это такая... начался такой театр абсурда, потому что это как бы это фарс, то, что сейчас происходит, фарс. В принципе, можно, конечно. Вот. И это, к сожалению, поэтому если быть реалистом, там, там очень много демонов в головах. Uh -huh. так, вот, в общем-то и у нас тоже здесь и в Киеве очень много демонов в головах. Вообще нужно как-то быть добрее. Uh -huh. Uh -huh. Ага. Yeah. Ну, добрый вам.